Существуют варианты из одного бревна, из двух бревен, из трех бревен. Великая и ужасная Надья. Почему великая и ужасная? Потому что ее разведет. Самое сложное — это добыть дрова для этой Надьи. Тяжеленная. Толстенная. Это самое жирное бревно. Но я думаю, хватит. Есть у меня еще одна идея, как можно улучшить эту росток побольше на строгим. Надо же, чтобы с чего-то все вот это добро разгорелось. Пока мы здесь обедали, подготавливали дрова для следующих костров, которые, возможно, будут в следующей части. Есть очень красивый костер. Мне нравится наблюдать, как он горит.